Всем привет, уважаемые зрители моего канала. Сегодня решил заняться машиной. Надоел стук, раздражающий стук под машиной, под ногами. И в итоге, в общем, заехал на эстакаду, наконец-то все проверил. И оказалось, что увидел вот эту вот трещину на подушке двигателя. После того, как это увидел, понятно, купил запчасти, это все понятно. Вот, подушки сами недорогие, там в районе, грубо говоря, 200 рублей. Ну так вот, в итоге все разобрал, снял подушки, оказалось вот что. Вот что. То есть, по сути, двигатель просто лежал на подушках и жил своей жизнью. От этого, получается, штаны бились об лонжерон в районе коробки. Сейчас там зазор в 2 пальца появился, то есть нормальный. И сейчас уже стук этот исчез. Я к тому, что может это кому-то пригодится, станет полезным это видео. Проблема оказалась именно в подушках. На этом все. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Удачи, до скорых встреч.